И сегодня мы будем делать распаковку из серии киндеров, сюрпризов из очень странных дел. Поехали. Я первый. Открою светло. На самом деле, Ева особенно этот сериал особо не знает, и главное раскрыть киндеры. Больше это мы любим с Димой. Этот сериал очень классный, поэтому будем искать персонажей. Надеюсь, что у нас не будет повторок. Так. А я пока на шоколадку упаду. Ладно, шучу. Нет, шоколадку не давайте. Так, и кто у нас там попадается? Цвета кудряш. Это... Этот... Саша, извини, что не... Я съем. Ну, мы его очень любим сериал, но мы забыли, как ее зовут. Ну, Дима,